еще не привык, и жизнь я не загнан в занюханный угол, и бросить дела для меня не вопрос. Вот только немножко со временем туго я буду сдувать с одуванчика дым, и он от штормов не пропитывать боком, и собственным телом довольно родным. Кормить комаров под надежным болотом, ходить на медведя с дремлением, зеркалом хранить на медведя с двумя стволами, и все это будет, но только потом, когда я чуть-чуть расквитаю с телами. Я буду подорожником песни орать, и жечь костерок, чтобы бы дым кромыслом, и водку бессмысленно больше не жрать, а жрать ее только с особенным смыслом. Вдыхать через нос, выдыхать через рот, с природой роднясь генетическим кодом, из всех предлагаемых прав и свобод, себе выбирая лесную свободу, и чувствовать там от тебя вдалеке огромную разницу между полами, и было стужен в безымянной реке, вот только сперва просквитаться с делами. Железной трубой начала накрываться, и прикус не тот, и осанка не та, и все тяжелее от дела оторваться. Но точно я знаю, что время придет, когда перестану толочь в ступе воду, когда я почувствую полный вперед, когда наконец обрету я свободу, чтоб мне равно уже никуда не бежать, ни больше не жить в этом жутком бедламе, а в трубочках белых спокойно лежать, сполна расквитавшись со всеми делами.